сегодня я хочу представить обзор Audi Q7 12 TDI Turbo Diesel 2009 года выпуска. Класс S 4 на 4 за облачный крутящий момент 1001 ном вес 2, 2

а у кого 6 литров. Ну, это как бы не имеет значения. 6 литров автоматическая группа передач. Колесная база 3002 мм. Модификации Q7. И вот это Q7 12, тот бадизель, как бы связанный по шкале, в государственном и SpikeCat. D12. Похожая модель Mercedes-Benz V164 сегмент. Этот обзор я буду делать без подставки. Логотип Audi. Логотип Квадро, это полный привод от Audi. Все его знают. Хромирная решетка радиатора большая. Диодные фонари. Как бы не фонари, а дневного света. Фонари дневного света. Бывателе фар. очень поменялся стиль передней части автомобиля, Рублено вот эти диодные э, линии, логотип F12, большие колеса, Аудиские, с тормозами Audi, он также имеет доступ из ключа, вы нажимаете один раз и дверь открывается, и второй раз дверь закрывается. Эм, черные и серые зеркала большие, в которых очень все хорошо видно. Окантовка серым окон. Также и на, и на заднем двери доступ без ключа есть. Очень мне нравится э, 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 дизайн. диска. Слайм машины сбоку. Панорамная крыша. Антенна. Да, XM Solar Radio. Радио. XM Radio, короче. Q7 логотип. Два выходных патрубка. логотип 15 DI и логотип Quattro. Эм... Камера заднего вида Подсвечивание для номеров Логотип Авди покрываем заднее стекло Сигнал, щетка э -э, Для грузов Бензобак Также на этой стороне Доступ без ключа есть Окантовка Это оказывается... Такой вот серый хром, такой он, так, он имеет такой вот хромированный, как бы э, взгляд на него, когда бросишь, он как бы хромированный. Навигация, так как уже говорил, что это автоматическая коробка передач, там э, вот этим вот колесиком контролируешь навигацию. Я не помню название этой системы. Мне очень понравилась эта машина, этот автомобиль. 4 на четыре на четыре большой вместительный можно поместить сюда семь человек эм... Эм... он также быстрый потому что у него стоит э... двигатель v12 турбодизель 5,9 литра эм... Машина как для погонять, так и для спокойной езды по городу, так и для небольшого оффроуда. Потому что на такое, на э, хорошее бездорожье уже ее не особо выкинешь. Жалко, потому что уже низкие линии бам бамперов. Также я вам не сказал, сенсор парковки задней и передние тут и есть. еще по мне очень нравится дизайн выкопных патруков и дизайн всей машины тоже очень хорош и поворотники встроенные в зеркала ну что на этом обзор экстерьера Audi Q7 12 UDII завершен подписывайтесь на мой канал комментируйте видео Говорите, какие вы машины хотите, чтобы я обозревал. До свидания. Спасибо за внимание. Увидимся в следующем видео.